Приветствую вас, с вами Иван. У кого нет кошелька Pair, строим, создаем, как вам угодно. Здесь вводите email, код подтверждения и создаем аккаунт. Как я уже имею, так что я буду заходить на него, потому что потеряю данные. Так, здесь логин. Логин уже будет ваш кошелек. Вот. Так что вот здесь есть доллары, российские рубли, евро, биткоины и так далее. Если хотите ставить свои денежки, приглашаем. Ссылка будет в описании. Приглашаем вас.